Здравствуйте, друзья! Зачастую бывает так, что ни с того ни с сего газовый котел начинает стучать. И сегодня с вами попытаемся разобраться, по каким причинам это происходит и как с этим бороться. И на первой схемке тут у нас сразу видно, что стук в котле может произойти из-за закипания. Закипание, в свою очередь, происходит из-за неисправной автоматики газового котла, а точнее сказать, из-за неисправности терморегулятора. Сильфон термобаллон, который вышел из строя, приводит как раз к закипанию теплоносителя в системе. Ну и если кому интересно, на моем канале есть видео про терморегуляторы, про сильфон термобаллоны. Можете посмотреть, как его заменить и предотвратить закипание теплоносителя в системе отопления. На этой схеме мы видим, что стук в котле может происходить из-за плохой циркуляции воды или другого какого-либо теплоносителя в системе. С чем связана плохая циркуляция? Это контур уклона, завоздушивание системы, засорение фильтров грубой очистки, если таковые имеются. Что происходит, когда у нас плохая циркуляция в теплообменнике? У нас происходит перегрев теплообменника в определенных местах, там где пламя ближе всего к водяной рубашке этого теплообменника, и происходит парообразование при определенной температуре, в частности можно сказать, что где-то градусов 80. В результате этого при выбросе этого пара из котла в систему у нас происходит такой гидроудар, достаточно громкий, и причиняет он, конечно, массу неудобств. К чему может привести такой стук, который будет продолжаться в течение длительного времени? Вот на данном фото мы видим как раз таки последствия вот такой работы, неправильной работы котла, когда на протяжении длительного времени происходит такой стук. Видно, что в верхней части теплообменника котла образовались такие дыры, которые, естественно, привели уже к тому, что котел идет у нас на выброс. Также стук в котле у нас может образовываться при отложении в теплообменнике накипи и всякого рода шлама. Что происходит в результате отложения накипи? Я так назвал этот эффект эффектом чайника. Многие из вас видели, когда ставишь на газовую плиту чайник, который имеет большое количество накипи, чайник начинает при нагреве издавать всякого рода стуки, греметь, шуметь. Все это вследствие образования вот этой накипи. Структура накипи. Если рассматривать структуру накипи, то она у нас, естественно, что она у нас не сухая, а сырая. Значит, в ней удерживается какое-то количество воды. При нагреве эта вода начинает вскипать и, вырываясь наружу, сталкиваясь с более холодным теплоносителем в котле, у нас происходит такой шум, начинает стучать. Но здесь нужно отметить, что вообще образование накипи — это достаточно длительный такой процесс, и вода в системе отопления и в котле, она у нас практически одна и та же. Но если вы постоянно подкачиваете воду жесткую, где-то у вас уходит вода, постоянно испаряется, капает, и вы подливаете эту воду, то, естественно, накипь в котле при определенных условиях накапливается, и все это как раз таки приводит к образованию ее в теплообменнике, а вследствие этого стука, образования такого стука. Здесь нужно будет, конечно, промывать сам котел специальными средствами, которые освободят теплообменник от накипи. Еще одной причиной стука в котле у нас может являться неправильно настроенная основная горелка.
Чрезмерное мощное пламя этой горелки при включении может приводить к вскипанию теплоносителя, то есть не происходит у нас равномерный теплосъем, и у нас получается стук в котле. Здесь, естественно, нужно ограничить мощность основной горелки для того, чтобы было равномерное прогревание теплоносителя в системе в соответствии с циркуляцией воды. Проще говоря, чтобы у нас не было никаких стуков в котле, нагрев воды в котле должен быть плавным. Бывает, что стук в котле появляется в результате нагрева и деформации теплообменника котла. Всем известно, что при нагреве тела расширяются, и таким образом в котле то же самое может происходить, когда металл удлиняется, может быть где-то какие-то выгибания металла, деформация его приводит вот к таким стукам. В данном случае тут можно посоветовать снять обшивку котла и присмотреться, где конкретно происходит такой удар при нагреве. Возможно, даже и подправить, где-то нанести пару ударов, подправить этот лист стали, который как-то деформируется при нагреве. Но это, конечно, все на свой страх и риск. Но имеется в виду, конечно, котел, который выполнен из стали, не чугунный. Иногда человек может путать стук в котле со стуком самой системы отопления. Бывает такое, когда у нас начинает нагреваться вода в системе, происходит трение, расширение труб в стенах, в перегородках стен. И если эти трубы замурованы настолько плотно, то в этом случае при трении этих труб в перегородках может возникать тоже стук такой характерный, но его не нужно путать со стуком в котле. Здесь нужно будет при прокладывании труб в стенах лучше воспользоваться вспененным полиэтиленом, обернуть эту трубу и уже потом заштукатурить, чтобы была разбежка на эту деформацию, которая вызывает стуки. Ну и еще одной причиной стука в котле бывает несоответствие вида теплоносителя, который вы используете в системе отопления. Поэтому при заливке теплоносителя вы должны изучить те параметры котла, те виды теплоносителей, которые допускаются в использовании. Ну и в конце хочу сказать о том, что никто на расстоянии вам не сможет ответить конкретно на этот вопрос, потому что все стуки отличаются в той или иной степени друг от друга, и вы должны сами знать, как вы эксплуатировали свою систему, на что надо обратить внимание.